Алло. Вот. Да-да. Алло. А, вот. а, Андрей Андреевич, это вы бы, так по голосу, что... Э, да, л... да, да. Прожила, это Лещенко со второй части. Та же а Мне говорили, чтобы я набрал вас. Да, ты мне скажи, кто журналиста приволок во вторую часть? Э, расскажу, какая обстановка была. Позвонил начальник наш, э, говорит, что Руслан Буданович э, ну, сказал, типа, что можно, типа, чтобы зашел журналист в часть. То есть, ну, через нашего начальника, так как он нам сказал, говорит, вы там оденете кепки, чтобы, ну, то есть было все как согласно Ну устало. И все, и так, и то есть мы так просто его не пустили туда, понимаете? Захотел он так зашел, например. Все, подожди, мне Шевчук, мне Шевчук рассказывает, э, что он никому ничего не давал, никаких команд. Где вы нашли этого журналиста? Вы работаете в ЦРЗ? С кем вы работаете, мне скажите, блядь? Старший пожарный. Вы журналист, блядь, или в ЦРЗ работаете? Нет, не журналист. Кто какого с*** вы там давали вот эти вот всю эту херню, блядь? Ну, наш начальник так сказал, но мы сами себе не захотели вот так, чтобы он пришел и все. Твою мать, Ну же не, не, от нас, как бы, зависит, что... Мне Шевчук сказал, что он ничего не знал. Какой начальник, блядь? Сергей Юрьевич Шевчук. Ну вот я снимал, Аил. Получается, что мы дураки тогда, я так понял. Конечно, дураки. Вы мне скажи, на каком основании вы туда заехали? Ну мы туда заехали не под нашим руководством. Мы захотели, чтобы туда взяли и заехали. Нами же командовали, как куда что заезжать, не заезжать. Мы стояли перед въездом третьего этого поста, получается. Нас никто не хотел туда ехать, так разобраться. Потому что... Ребята, я теперь из вас буду делать журналистов. Вы теперь у меня будете журналисты, а не пожарные. Я вам устрою. Раторгись. Я из вас буду делать журналистов теперь. Ну ты что, у меня застрелиться или что, блядь? слышишь? Ты мне рассказывай, <laughs> Слышишь, Клещенко? Я... Ты забылся или что, блядь? Застрелись, б***. Ну как то получается? Застрелись. Ну мы же не... Застрелись, б***. понял? Ты мне будешь рассказывать, что мне делать, Застрелись! Я вам не говорю, что... что... я тебе говорю, б**. Я вам говорю правду, как оно было. Все. Я тебе говорю правду, блядь! Ты журналист или кто, блядь? Я понял. Я все понял. Языком меньше чесать надо, блядь! Я понял. Застрелись! А я... Застрелись, б***ь! Я понял.